Василий Федоров. Костер. Что такое костер? Я отвечу вам просто и прямо. Без огня — это куча отжившего хлама. Это тлен тольника, что подмыло весною. Это стебель цветка, отпылавшего в зное. Это дуба листы, что висят до мороза, и виток бересты, отшумевшей березы. И пенечек с трухой, что неспешно затлеет, и подсолнух сухой с перекрученной шеей. То, что взгляду далось, было в сумерки взято. На костре собралось все, что жило когда-то. Что такое костер? Это добрый, высокий огонь. Протяни к нему руки, обнявши ладонью ладонь, и присядь, и побудь, чтобы вдоволь погреться. Грейся, но не забудь ты к огню приглядеться. Если б не было тьмы, ты увидел бы проще. Дым похож на дымы зеленеющей рощи. Легкий дым уже густ, и над ним, как бывало, вспыхнет розовый куст тольника краснотала. А потом из дымка, что опять озарится, алый выплеск цветка над костром повторится. Закурчавится дым, закружится, завьется. Вдруг подсолнух над ним зацветет, засмеется, постоит, подождет солнце спящее где-то и опять упадет, не дождавшись рассвета. Что такое костер, осветивший ночные кусты? Это час воскресенья былой красоты.